Ребят, всем привет из города Хельсинки и добро пожаловать на новое видео проекта Russian Progress. Сегодня я хотел бы ответить на вопрос, почему все видео, все тексты, подкаст, почему весь контент Russian Progress на русском. Вообще это в принципе логично, потому что вы же изучаете русский язык, но можно же было добавлять перевод на английский, можно же было немного говорить по-английски, объяснять что-то на английском, какие-то вещи. Но сегодня я вам расскажу, почему я этого не делаю. Так вот, для начала предыстория, да? Я вообще сам изучаю иностранные языки и занимаюсь этим с детства. В общем, со школы я изучал английский, изучал его много лет, больше 10 лет. И, к сожалению, после 10 лет изучения английского языка я его не понимал, и я не мог на нем говорить. Но, к счастью, в один момент я обнаружил подкаст Luke's English Podcast, начал его слушать, и буквально за 2 месяца я сделал то, чего не смог достичь за 10 лет. Я начал понимать английский язык. Все видео, точнее все подкасты, все выпуски подкаста Luke's English Podcast были полностью на английском, и там была транскрипция. То есть, когда я не понимал что-то, я мог это перевести всегда. Но Люк, он ничего не объяснял на русском, на испанском и так далее. То есть, он просто говорил на английском, говорил, не совсем быстро, да, то есть, говорил, возможно, более просто, да, более простым языком. Но принцип — это то, что все было на английском. И в дальнейшем, когда я уже выучил английский, я делал то же самое с итальянским. То есть я смотрел видео на итальянском, переводил, потом на французском, переводил, слушал, повторял и так далее. То есть никогда я не использовал материалы, которые объясняют что-то, допустим, на английском, в то время как ты изучаешь испанский или когда ты изучаешь итальянский и так далее. Да, возможно, в самом начале, когда ты только начинаешь, первый месяц, второй максимум, это можно делать. В принципе, можно все что угодно делать, но это эффективно делать, да, первые месяцы. Потом это уже очень тормозит процесс изучения языка. И я даже больше скажу, то есть даже в самом начале, даже если вы только начали изучать язык, можно изучать его на изучаемом языке. То есть вы можете с нуля изучать русский на русском. Как это делается? Посредством диалогов. Да? То есть вы покупаете курс, где есть диалоги, читаете диалоги, слушаете аудио, запоминаете и потом говорите, используйте эти диалоги. Вот и все. То есть комбинация текст плюс аудио позволяет вам изучать язык в контексте, что очень эффективно. Об этом тоже можно снять отдельное видео. Позволяет вам научиться понимать язык, и потом вам уже проще начать говорить. Потому что, когда вы понимаете язык, общаясь с человеком, вы можете просто задавать вопросы. Это легко. И спрашивать у него, как сказать, то или иное. Вот. Он вам будет отвечать, и вы будете понимать, так как вы понимаете язык. В общем, задача человека, который изучает иностранный язык, это привыкнуть к нему. Привыкнуть посредством использования. И, соответственно, когда я делаю контент, я стараюсь дать вам как можно больше возможности слушать язык, читать этот язык, смотреть видео на этом языке. То есть погружаться как можно больше в язык, чтобы потом его понимать и в дальнейшем воспроизводить. Собственно, вот для этого я делаю все на русском. Но я делаю субтитры и транскрипции, чтобы вы могли переводить. А в тех случаях, когда это какой-то сленг или что-то совсем сложное, да, я добавляю перевод. Чтобы вам не было слишком сложно, скажем так. Так что вот мой ответ на вопрос. Пишите вопросы в комментариях, если они у вас есть. И увидимся в следующем видео. Пока!